В ремонте телевизора Галатек, модель ТВС-3205, с неисправностью нет подсветки. Но разборку панели я не буду снимать. Здесь, скорее всего, ремонт будет простой, несложный. Будет интересен в плане того, что интересно, какая подсветка установлена, какие светодиоды стоят. Вот это для мастеров будет интересно, чтобы, если попадется в ремонт такая модель, знать, какие светодиоды нужно иметь в наличии. Вот такое шасси. Матрица. Тикон здесь интегрирован в матрицу, несъемный. Здесь ничего сложного, всего 12 светодиодов, 2 планки по 6 светодиодов. Сейчас выясним, какие из них неисправные. Возможно, даже можно все заменить. Всего-то ничего, 12 штук. Одна планка полностью исправна, на второй неисправно 2 крайних светодиода. Светодиоды здесь 6-вольтовые. Такие вот красивые планочки. Заменю только неисправные. Так, вот так светодиоды выглядят на морду лица. Сейчас посмотрим их задницу. Планочки на алюминиевой основе. Хорошая теплопроводность гарантируется. Поэтому сейчас заменим только неисправные и сделаем доработку по снижению тока подсветки. Вот второй почерневший, пробитый. Ну, вот такие светодиоды здесь установлены. Типа размер 30-30, 6-вольтовые. Светодиоды заменил. Контрольный пуск. Оп, все работает. Сейчас сделаю доработку. Можно считать ремонт оконченным. Итак, контрольный пуск. Все нормально. Поле ровное. Засветов нет. Для уменьшения тока подсветки потребуется удалить 1 или 2 резистора. Здесь 2 по 1,5 и 2 по 1,6 Ома. Вот удалил один резистор. Теперь ток составляет 470 миллиампер. Попробую удалить еще один. Удалил еще один резистор 1,6 Ома. Ток теперь составляет 320 миллиампер, что ровно в половину меньше изначального. Вот в таком виде я оставляю. Напряжение подсветки тоже снизилось. Изначально было при 640 миллиамперах 45 вольт, при 320 39,2. Так, телевизор собран. Запускаем.
В меню регулировки подсветки нет. Все, ремонт окончен.